будет мой телефон. Понятно. Ну, спасибо. Угу. Оставлю просто, я выверну из стаканчика, стаканчик съем, Ага. а оно будет в тарелочке где-то, ложечкой. Или через трубочку. Мой любимый щербет. И я хотела к сестре просто поехать. С походкой. Фу, что это за телки какие-то внутри? Белые, да. Полоски. Ну да, белые. Фу, Это уже было показано. я не рискну телефон доставать, боюсь. Понятно. Уже. Так. Если это парочка, не знаю. Марин. Мамочка! Привет! Что? Зато загар будет. Уже пастой. Может, где-то внизу пофо, Пошли вниз где-то. Посидели, блин, на лавочке горячущие. Марина жопу себе сожгла. Да? Нет. Собака. Собака. Знаешь, эти можно пойти в кустах пожрать. Как бомжи. А мы что с тобой как бомжи не ели? Ели. И не один раз. Ой, компромат. Ага. Да, факт. Номер один. Мы жрали в кустах, как бомжи. Да. Бухали в кустах, как бомжи. Ну, не бухали, ты чё, не было такого. Что? Была. Мини-влог, понимаешь? А что, детская площадка. И шо? Нормально, что? Да, маленькие где-то. Это что-то новенькое. Это давно она уже стоит. Вот это да, а вот это Не, мы нет. в церковь не пойдем. У нас нет платков. Мы можем сейчас туда вниз Я знаю, там мы с тобой на камнях фоткались. Да. Почему можем там пофоткаться? Сувенирная лавка. Можем там пофоткаться. Блин, я хочу в Крым. Сразу Крым вспоминается. Там где церковь такая большая. Подобная, но очень большая. В Крыму. Где-то, я не помню. Там, где Бахчисарай. Я там была. Я не помню, как он называется. А? Чуфуткала. Как? Чуфуткала. Да. Я была. Мы с тетей были в 2019. Не помню церковь. Я тоже помню, только я знаю, что помню. И там фотографии, крестик как мы только подъехали, нас привезли, мы тогда отдыхали в этом, как его, в песчаном. Это западная сторона Крыма, то есть, ну, прям песчаные пески. То есть, Да. и нас повезли там на экскурсию на Бахчисарай. Я помню, мы что-то ехали 2 часа 4, и я помню, что всю дорогу я проспала. А мы только вылезли из автобуса, тетя говорит, встань, я тебя сфоткаю возле входа. И такие заспанные глаза. Платочка. Щелкая, жуткая каре. Смотри под ноги, на всякий случай. У юбки была. И постоянно мама еще потом, после того, как мы приехали с моря, когда смотрели все эти фотки, мама орала на меня. Почему на всех фотографиях Марина с какими-то чипсами, с печеньем? Ну, ближе мы, наверное, не будем подходить, потому что страшно, стрёмно. Ну, мало ли, просто могут быть. Да. Я об этом и говорю, потому что стрёмно. Ну что, проверяй дистанцию, есть что-то? Под ногами. А? Ты чё? Я-то залезу, но не хочу. Марин, похуй, что она зелененькая, холодненькая. Да. Не, я туда не пойду, опасно. Что-то там сидели. Мы сидели, просто сейчас жара, и ты же понимаешь, что... Где мы сядем? Мы не сядем, вон стоит. А вон, глянь, есть камешек. Иди, хочешь на камешек там? Очень красота какая. О, какой пейзаж. Марина хвост, конечно, мешает, но это такое. Воняет как. Можем подняться чуть вверх и пойти дальше. Куда? Ну, можно вот так пойти. Может, там хоть приземлимся где-то. Красота городская. Подписчики, у нас тут проходит фотосессия каждый раз, когда Марина готовится. Понимаете? Вот, видите? Готово? Та-дам! Позирует, гляньте.
Знаете, как она позирует? О, боже мой, красавец, красавец. Что сказать? Есть. Типа, сфоткай меня так, а сфоткай вот так. Ну давай. Да. Ну как, вам нравятся такие фотосессии, если будем снимать? Ну, прикольно. Угу. Что? А что, глазки такое болят? Ай-яй-яй. Слушайте, воруют очки, нормально вообще? Ага. А, гляньте, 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 гляньте. Сейчас будет фотосессия в стиле моих очках. Нормально. Ну, знаешь, те не очень такие очки идут. Угу. Ну, не под этот костюм, извиняюсь. Ну, потом на видео посмотришь, как ты выглядишь. Вот так вот, фотосессия, фотосессия, фотосессия. Ага, ага. Гляньте, гляньте. Секс, секс, секс. Давай жесткий секс. О боже. О май гад, о. Ветер вас. Волны, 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 волны. Волны, волны, волны. Рве. Мы гуляем, мы тусуемся, тусуемся. Вот. Мы находимся сейчас на Монастырском внизу. Да. Вон сама звезда, суперзвезда наша. Мари. Здрасте. Вообще-то мы уже здоровались. Доброе утро. Здрасте. До свидания. Вот так вот. Мы на Монастырке. Блогеры в деле. Что хорошего? Мы ведем влог. Вот морские влоги, когда поедем, будем снимать. Что, наверх почалили? Сам репортаж супер. Смотрите, как она идет. Че? Нет, чего, так хорошо. Сейчас кто-то завалит. О, можно на Монастырский пляж пойти, в принципе. Куда вы, мадам, пошли? Ну что, сегодня у нас будет новый челлендж. Как он называется? Блин, челлендж. Нет, вот эта вот штука. Джили Бин. Jelly Bean. Купили в этом, в Ваша. Ашане. 40, ну, короче, за полтинник. Нормас. Ну, мы не знаем, какие там вкусы. Нет, почему? Мы знаем. Смотрите, тут, кстати, самое интересное, что это не те мерзкие конфеты. То есть это... Тут 36 вкусов. Слава богу, здесь вот на упаковке, если... Вон, видите, кружочек. И там разные вкусы. Я так почитала, что там ни одного там... Что я у нас такой? Соплей. Экстрим будет. Нет, никаких там таких соплей, вонючих носков нету. Тут самые вкусные там клубника, киви. Ну что, будем пробовать? Да? Хорошо. Открываем. Нет, нам надо просто открыть так, чтобы вот этот кружочек не Можем он повредить. тенечки сесть, если хочешь. Да мы хотели ж на пляж. Ну, вон что здесь Мы же на нет. пляж хотели. Пошли. Ну, мы начинаем новый челлендж. Конечно, мы не знаем, что там. Ну, здесь Мы не будем говорить, что там, а гадать будем. Правильно? Правильно. розовенькая такая конфетка. Будто всем видно, понимаешь? Это очень вкусная и очень сладкая. Ну, так что-то вкусное, что сладкое. Блин, уж больно что-то напоминаешь. Ну, Малина. ну, видите, малина. Реально вкусно, блин, такое. Ой. Белая. Я знаю, что это, но ты сама скажешь, что это. Похоже на кокос. Да. Это коконат. Ну, логично, Зелёная. коконат. Зеленое. Зеленое яблоко.
Блин, поехали еще купим. Красная. Мне понравилось. Вот. Не знаю, что это. Я знаю, что это, но я сначала свою, а я потом правильно ответ. А? Я знаю, что это, но ты попробуй, я скажу потом правильно ответ. Ну? Что знакомый вкус? Как таблетки. Нет, я скажу. Ты говоришь, что, на что похоже? Как вот это вот корица, что да, как булочка с корицей. Ой, Нет. Ближе. не знаю. Это напиток, вкус напитков. Ну что мы раньше пили по утрам? Фиг его знает. Кофе? Ну это не Латте, кофе. латте. Вообще не похож. Смотри. Латте. Это не оно. Это что-то другое. Или кола. Даже не кола. Вот еще красное, что там есть. Вот. Это сианабон. Вот это вот. Где? Синабон. Это булочки с ногом? Да, вот я же говорю, что с корицей. Желтая. Покажи. Я уже съела. М? Она не мерзкая, но лично мне просто... И что Что это? это такое? Ну. Пинаколада. Хорошо. Ну, Ну, что-то да. что Катаемся, девочки. А можно мне на батуте? А, не, я хочу на вот этой штуке. Никогда. Я туда не залезу. А, не, лучше на самолетике, люди. Смотрите, какой самолетик. Когда проживает собака не в будке. Когда собака проживать не будет. Что-то зеленое, что-то вот. Ой, да. Лимон. Да, лимон и лайм. А лимон немає. Лайм. Ну что, а может половим рыбу? Я ловила. Вы сказали, можно кататься на рыбном качеле. Катаемся, работаем. Это Чистят. Это было вот это. Марина Супермен. Арина Супермен. О, моя любимая игра. Эдвард. Я хочу на эти шарики. Я хочу там поплавать Короче, внутри. это был лимон, но какой-то необычный, глянь. Что за лимон? Давай. Короче, что-то лимонное. Лимонная фигня. Что такое? Нежно-розовое. Да, Я вот. знаю, что ты только скажи потом свой. Знакомый вкус. Это ты сходу скажешь. М? А ты точно сходу должен сказать, обязан. Очень знакомый вкус. Не знаю, ну что-то... Блин, ну ты сходу... Я бы сразу угадала. Не. Ну, Не знаю. баблгам. А. Нет. Жвачка. У меня не жвачка. Ну, у меня нежно-зеленая, я у Арины уже была, потому что это лимон. О, воняет тут. Вот видите? Я знаю, что это, но ты скажи. Вот это точно ты сходу скажешь. Яблоко. Это темно-зеленое. Что? Ну, яблоко. Вкус как яблоко. Самое темное, у тебя самое темное было зеленое? Да. Арбуз. Не знаю, мне что-то все вкусы смешались, поэтому я не чувствую ничего. Воды нет у нас? Откуда? Блять, ну, если бы я знала, у нас сзади были лотки. Да. А там дальше еще будут лотки? Будут в кафешке. Вот там будет магазинчик. Если там можно было карточкой расплачиваться. Я сомневаюсь, что здесь можно карточкой расплачиваться. И нам воды надо купить. Чтобы продолжать дальше играть и нормально оценивать вкус, потому что мы уже как эти. У меня во рту кисель уже. О, Днепр можно попить. Можно Днепр попить. Я думала, под кисель. Да, Не, ну это туалет. тоже тоже хочется. Ну вот, пожалуйста, туалет 3 гривны или 5 гривен. Сколько он тут стоит? 5-10. 110. Ну, зоопарк закрыли, что тут другое будет. Я его давно уже закрыли. Там лошадки ходят. Ой, вечно что они там ходят. Мне так жалко М. этих паразитов. Прокат каяков. Каяки. Давай. Ну надо хоть, блядь, что-нибудь попить, блин. Похуй. Нет воды. Кокос. Белая, да? Да.
Идем, гуляем. Это что? Это зубы почищу. Угу. Кстати, знаешь, мне вот пить хотелось. Мне даже пить перестать. Без больше не ушло. Желудок хоть заработал, блин. Ну да. Я ж не ела. Возможно, поезд. Или что, может, есть электричка, поезд. Что у нас тут ездит обычно? Да. Да. Обычно. Говорите сейчас. Ты, блядь, представляю, куда залезть. А вон есть лестница. Фу, я даже не... Вон там еще лестница. Я бы не И залезла. на рельсы. Я бы не залезла. Это опасно. Не знаю. Там электричество везде, логично. Не только. Сорваться может, чертова матери. Красная. Наверное, малина. У меня уже была такая. Малина. У меня малина. У меня тоже. У меня более красная. Блин, скажи уже, из-за тебя у меня уже зубов застрял. Нормально. У тебя тоже? Нет, блин, знаешь. Я от зубов отшпрятала. Молодец. Как успокоили. Классно. А почему, если честно? Знаешь, когда я ела, я сейчас смотрю на любые вывески себе. Я смотрю, да. Считай, что это был и обед, и ужин. Да. Вот мне думаю, кроме котлет. М? Мне думаю, кроме котлет ничего нет. Я тоже дома ничего нет, что мне с этим сделать. Мне тут котлеты. Мы дома вообще ничего нет. Кроме огурцов. Я хотела съесть. А что? Нет. Давай. Что, уже все, наелась? Вкусно. Что это было? Яблоко. На пляже. Марина идет купаться. Наберем 1000 лайков и подписок. И Марина искупается у нас в речке. Вот где мы шляемся. Монастырский остров. Блин, что-то на вкус такой, как будто... Что? Девушка, что у вас случилось? Вот, ей-богу. Да, мы рвоту жрали только что. Фу, это очень похоже. Да ну, блядь, высыпь мне. О, прям, о, правильно. Блядь, сука, я буду жрать. Вот это серая, кстати, новая. Не трогай мои конфеты. Ладно, у меня есть тоже серенькая. Смотри, какая сплющенная. Хо это было. Хуба-буба. Что, серая? Да. У меня лайм. Честно, люди, вот эти конфеты намного вкуснее, чем оригинал. И нафига мы вот тратить деньги на Зато мы заказы съела через взяли интернет? боги. Ну это да, но вот эти конфеты намного повкуснее, продаются в любом Ашане за 50 гривен. И не надо этих новых почт, переплат, доставок и так далее. Но здесь также есть мерзкие какие-то вкусы. Вроде обычная еда, но именно по ощущениям несколько раз выплевывала. Попробуем мороженое. Мерзко? Сладковато. Очень вкусная сладкая вода. Конфетки. Ой, там Дорогие подписчики, Марина больше всего хочет молочный коктейль. Да, Марина Юрьевна?
Короче, обязательно смотрите в воскресенье, выйдет новый влог, как мы едем на море. А Марина потом свой снимет влог, как она едет на море. Да? Ну, если снимет, посмотрим на нее еще. Может быть, и не снимет. Я вообще поеду. А, Подожди. понятно. Еще не факт, что она поедет на море. Не, это факт, но главное, чтобы я сняла. Так что в воскресенье будет новый влог. Ари мне на подзад даст, чтобы я снимала это видео. А зачем ей снимать, действительно? Не, для канала, ну что. Будем кусками снимать, а Ари потом будет на досуге монтировать Да, конечно. куски видео. Да, конечно. Так что вот так вот у нас такие дела. Сейчас идем гуляем дальше. Надо сейчас в магазин нам зайти. Ну, на 10-20 где-то. Воды хотя бы купить, это очень жарко. Да, еще наесть таких конфет. И во рту просто... Не наесться, а обожраться. Ага. Очень жарко. Борется. Люди, конфеты, конечно, вкусные, намного лучше, чем вот эти вот мерзкие конфеты популярные, которые мы снимали 2 выпуска, но нету там звоничных слов, бла-бла-бла, но только так на один раз. Больше покупать их никто не будет. Очень сладкие, скажу Да, вам они честно. приторные, но есть такие мерзкие вкусы. Казалось бы, обычная еда, не мерзкая, но все равно хочется для О. Скажу сразу. Ну, да. Я просто из того пошла вообще еду. Угу. Вот если обратно иду. Ну, обратно в дорогу. Не увидели голых мужиков. Так хотелось, прям так Прям хотелось. так хотелось. Прям казалось, что... Ну да, ко дню рождения, да, они думают, посмотреть на голову. Можно я ее убью, пожалуйста? А не надо, ты чё? Я хочу ее зарезать. Чё, убиваем друг друга? Да, на пляже. А чё, прям как в фильмах? Да, конечно, Марину мы убьем. Стыц, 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 стыц. Море скоро ждет нас. Да. Вот так. Жара. Очень жарко сегодня. Ну, хоть не плюс 38. Угу. Песок дальше лучше не надо. Обычный песок, девушка. Она не знает, что такое песок. Нет, тут ровная дорожка. Действительно, такая ровная дорожка, что вообще просто. Да, будем сейчас на пляж идти, все. Мы купаемся, все, мы плывем, мы заплыв сейчас делаем, мы, короче, в одежде пойдем купаться. Кто хочет такой хайп, наберем 1000 просмотров и 50 000 лайков, есть тогда... популярный челлендж Есть. купаться в одежде, поэтому... Так мы можем сделать, ради Да. бога, если наберет столько только, подписчиков и лайков. только взять ту одежду, которая не жалко потом. А не жалко много одежды. Ну так, взять какие-то шорты. Ну, есть. Да. А еще я на море сниму влог, как я купаюсь в одежде. О, да. В первый же день я побегу в одежде купаться. Не-не-не, если я засниму влог такой, то Я серьезно. снимать. Я сниму? Ага. Попрошу мою малышку снять. Да. Или сестрицу. Нет, малышку. Так, а что, пусть они снимут? Нет, Кира снимет. Так, чё мне нет? А я не против, что буду тоже снимать влоги. Это такое дело. Принципиально каждого. Вот идем. Куда идем с Виточкой? Большой секрет. Вот идем. Сейчас поворачиваем уже. Тихонь. Не понял, длинная челка. Тихося. Какая ты красивая. У центра. Почти. Практически. Да, Марина? Что ты фоткаешь? Я тебя не фоткаю, я вообще снимаю. Я раз Да, классно. Тут Марина и набережная. У меня есть. Что ты не носишь? Марина, привет. Привет. Ты ж не против? Да. Мяу. Мяу, Крыша, брейс вон. Привет, народу. Мы снова на напке гуляем. Там кстати, чувак пристал
идите катайтесь на лодочке. Бесплатно. Мы чуть большую скидку, гигантскую Да, и скидку. он бежал за нами, наверное, минуты 4. 3. Ну, короче, суть не в этом. Ну, мы сейчас гуляем, мы идем прямо по набережной. Да, скоро выйдет влог этот. Да, Думаю, вечером. ждите на канале. Пока смонтируем, пока то, пока все. Так что, думаю, сейчас мы еще покажем чуть-чуть, а так А так принципе, все понятно. Наши да. прогулки только так и такое. нет чего, можем тусить ночами на нулях и так Да. далее. Ладно. Тусуем. Мы с Мариночкой идем, мы купаться пойдем сейчас. Вот такая красота у нас есть. О, поливалки. Марина сейчас будет купаться. О, как хорошо, светло, ясно. И Марина рядом с нами. Как хорошо тут стоять. Ой, влажненько. Не, ничего, ничего. Подойди. Не хочу. Ой, блин. Я успела попасть. Так что она вообще? Я забыла, что они крутятся. А вот это сейчас, мне кажется, вот сюда пойдет. Нет, она туда идет. Пошли, чего ты? Я через него и пойду. Пошли. Давай, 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 чувак, на нее. Упала. Я тебе говорила, что она сюда идет. Слава богу, мы успеваем. О, какая хорошая вода, Марина. Кайф. О, класс. А ты себе, представьте картину, в центре города, вон, две фонтаны. Тут везде прославимся. Ой, Дмитрий скажет, алкоголички вышли. А я видела эту картину. Купальник, они мне папа стоит. Да, мы просто у меня во дворе. Да, вот наш двор, мой двор. Эта шалава сейчас пойдет домой тоже. Уже собираться надо будет. Я потом влог сниму, что я беру с собой на море. Буду снимать. Самое необходимое, это понятно, купальник, круг, который мы новый купили. Это мадам тоже едет на море потом после меня. Так что на этом будем закругляться. Всем спасибо за просмотр. Пока. Пока-пока.